В этом выпуске Туктамышева будет бороться за олимпийскую путевку наравне со всеми. Вероника Жилина снялась с этапа юниорского гран-при в Гданьске, у нее повреждение связок в области голеностопного сустава. Евгения Медведева создала шедевр. А теперь обо всем по порядку. Алена Леонова: Туктамышева будет бороться за олимпийскую путевку наравне со всеми. Вице-чемпионка мира Алена Леонова считает, что Елизавета Туктамышева может составить конкуренцию более молодым спортсменкам и на равных с ними побороться за место в олимпийской сборной России. Конкуренция будет жесткая, но зная, насколько Лиза может стабильно кататься и не дрогнуть в нужный момент, опыт ей должен помочь на самых главных стартах. И я не могу сказать, что она уступает по техническому контенту, у нее есть и четверной в программе. Мы видели это в межсезонье. Думаю, что она обязательно будет его делать. И 2 тройных акселя в произвольной программе – это тоже немаловажно. Для меня она наравне со всеми будет бороться за олимпийскую путевку. Потому что я увидела на Кубке России, она в достаточно хорошей форме. Может, немного ей произвольная программа не задалась, потому что не хватило концентрации в начале. Может быть, она чуть расслабилась после первого прекрасного каскада Аксельтулуп. Дальше чуть не получилось, был срыв Лутца, но ничего страшного в этом нет. Она это делает с закрытыми глазами в 5 утра. А все остальные прыжки исполнены достаточно хорошо. Думаю, что ее звенящая форма будет чуть дальше, на главных стартах, сообщила Леонова. Бронзовый призер чемпионата России 2009 Катарина Гербольд оценила перспективы Елизаветы Туктамышевой в олимпийском сезоне и ее шансы попасть в олимпийскую сборную России. Думаю, что при условии чистого исполнения программ всеми Туктамышевой будет сложно выдерживать конкуренцию. Но это спорт, может всякое произойти. Путевку на Олимпиаду она, бесспорно, заслужила. А насколько ей хватит потенциала, терпения и психологического состояния – вопрос открытый. Но она, конечно, девушка с опытом и будет бороться, и претендовать на это место, сообщила Гербольд. Туктамышева одержала победу на этапе Кубка России в Сызрани. В короткой программе она стала второй, пропустив вперед Александру Трусову. Но после того, как Трусова снялась с произвольной программы, соревнования выиграла Туктамышева. Серебряный и бронзовый призер Олимпийских игр по фигурному катанию Александр Жулин оценил выступление Елизаветы Туктамышевой на этапе Кубка России в Сызрани. Он заявил, что спортсменка находится в отличной форме, даже несмотря на то, что она не без ошибок откатала. Сосредоточена была на тройном акселе, а на остальные элементы шла уже не с такой концентрацией. Но видно, что она в форме, в хорошем состоянии, в хорошем весе. И думаю, что у нее никаких проблем не будет, сказал Жулин. Вместе с тем, считает Жулин, по ходу олимпийского сезона ей придется непросто, равно как и всем фигуристкам, которые будут бороться за то, чтобы представить Россию на Олимпиаде в Пекине. Но лед скользкий, может быть, она удивит и исполнит четверной в произвольной программе, а может, и 2. Я вижу, что настрой у нее совершенно другой, чем перед прошлой Олимпиадой. Видно, что она действительно в хорошем состоянии. Ситуация в этом году будет тяжелой для всех. Очень важным турниром будет чемпионат России, где и нервы будут играть роль. И количество четверных в программах на девочек тоже накладывает определенный груз. У кого будут крепче нервы, тот и победит, заключил Жулин. Российская фигуристка Вероника Жилина снялась с этапа юниорского гран-при в Гданьске. Об этом сообщает пресс-служба Международного союза конькобежцев ИСУ. Ученицу Евгения Плющенко на турнире в Гданьске сменит Елизавета Куликова. Она работает под руководством Сергея Давыдова в ЦСКА. На турнире также выступит Софья Акатьева, которая является воспитанницей Этери Тутберидзе. Соревнования стартуют 29 сентября. В СМИ появилась информация, что Вероника Жилина сломала ногу. А потом сам Евгений Плющенко опроверг эту информацию. Вот что он сообщил. Двукратный олимпийский чемпион по фигурному катанию Евгений Плющенко опроверг информацию о том, что ученица его академии Вероника Жилина сломала ногу.
Ранее стало известно, что 13-летняя Жилина не выступит на этапе Гран-при среди юниоров в Польше из-за травмы. Вероника в зале получила травму, повреждение связок в области голеностопного сустава, но продолжает тренироваться в лайт-режиме. Лечим ногу и ждем разрешения от врачей, когда она сможет полноценно начинать кататься. Ника – очень сильная девочка. Более чем уверен, что вы ее еще увидите на соревновательных стартах в этом году, сообщил Плющенко. Медведева создала шедевр. Женя покорила болельщиков постановкой канадского хореографа. Ее цирк дю Солей стал бы украшением Олимпиады. Евгению Медведеву с трудом можно назвать действующей спортсменкой. Фигуристка почти 2 года не появлялась на соревнованиях, а от борьбы за Олимпиаду отказалась. Но это не мешает ей, как и прежде, приводить в восторг своими прокатами. На шоу «Влюбленные в фигурное катание» Медведева устроила болельщикам невероятный сюрприз. Двукратная чемпионка мира исполнила программу под музыку из цирка дю Солей, с которой должна была блистать еще в прошлом сезоне. Такой раскованный и экспрессивный мы Женю еще не видели. В идеальном исполнении цирк оказался истинным шедевром. Именно с такой программой и надо ехать на Олимпиаду. Медведева так и не показала новые программы на крупных турнирах. Последнее официальное выступление Евгении Медведевой состоялось год назад. На открытых прокатах сборной России фигуристка выглядела слабо и беспомощно. Женя срывала прыжки и еле-еле выкатывала программы. Символом провала стала гримаса спортсменки после неудачной попытки сделать колесо. Особенно грустно, что из-за разобранного состояния Медведевой зрителям не удалось по-настоящему насладиться ее новыми программами. Евгения всегда славилась интересными и многогранными номерами. Но к предолимпийскому сезону превзошла саму себя. Короткая программа под вальс-маскарад получилась торжественной и величественной. Ну а произвольная произвела настоящий фурор. Цирк дю Солей в постановке известного канадского хореографа Шолин Бурн стал настоящим откровением. Крайне редко в соревновательной программе увидишь столько уникальных фишек и нестандартных элементов. Даже при откровенно плохом исполнении в черном тренировочном костюме было видно, что Женя и Шолин создали маленький шедевр. Болельщики с особым трепетом ждали следующий прокат цирка дю Солей. Но в прошлом сезоне на соревнования Женя так и не вышла. На шоу же она отдавала предпочтение номерам, поставленным в «Хрустальном». Казалось, Медведева бережет уникальные программы для Олимпиады. Но летом фигуристка окончательно отказалась от мечты поехать в Пекин. Болельщики тяжело переживали выбор любимой спортсменки. А отдельное расстройство вызывало то, что они так и не увидят маскарад и цирк в должном виде. Медведева выдала настоящую феерию на шоу в Москве. И только спустя год Женя все-таки решила осуществить мечту болельщиков. На шоу «Влюбленные в фигурное катание» чемпионка явила миру цирк в том виде, в котором он и должен быть. Правда, почти без прыжков, но в данном случае это и не важно. То, что сотворила Медведева на шоу в Москве, иначе как искусством не назовешь. Женя вышла на лед в роскошном фиолетовом платье с короткой балетной пачкой. На голове у фигуристки красовалась золотая диадема. Один только образ девушки приводил в восторг. Но потом начался настоящий спектакль, и зал замер. Такой игривой и раскованной мы Женю еще не видели. Она вдохновенно, с полной отдачей исполняла программу, которой так и не было суждено стать соревновательной. Каждая секунда выступления была наполнена сложной хореографией и уникальными находками. А сколько экспрессии и артистизма Медведева вложила в этот образ. Эмоциональным пиком программы стало колесо, которое в этот раз Жене удалось на отлично. Зал буквально взревел, когда фигуристка исполнила этот коварный элемент. Медведева доказала, что прошлогодний прокат был недоразумением. Цирк дю Солей Медведевой, выдающаяся и ни на что не похожая постановка. Участвуя Женя в этом году в открытых прокатах, она бы затмила там всех.